Опять психологи Елена Карлова-Ильина, Ксения Белобородова и уже известный гость нашим зрителям Марина Попенкова, врач-психиатр, психотерапевт. Марина. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Здравствуйте. Мы сегодня будем обсуждать такую тему, вызывающую споры: психосоматика. Миф это или реальность, существует она или не существует, и реально ли мысли, действия и стресс вообще влияют как-то на наше здоровье, да? Да. Уважаемые наши зрители и слушатели, ради вас приветствовать. И мы сегодня с двух сторон посмотрим. Со стороны классической академической психиатрии и психологии, что такое психосоматика. Вообще, как она в нашей жизни проявляется. Действительно ли она настолько влиятельная фигура, что стоит уделять ей столько внимания. И как вообще с этим понятием обходиться и как себе помочь, да, разбирая те или иные симптомы. Марин, расскажите, как психиатр, о психосоматике. Это вообще что такое? Давно уже известно, что душа и тело имеют неразрывную связь. Поэтому если болеет тело, болеет душа. Если болеет душа, то болеет и тело. Долгое время подвергалась сомнению вообще эта теория, насколько это вероятно. Какая, казалось бы, связь, да, например, если у человека депрессивная синдром, да, расстройство депрессивного спектра, и у него хронические головные боли. Он ходит по разным докторам, делает кучу обследований, КТ, МРТ, все, что возможно, УЗИ сосудов шеи, и врачи говорят: у вас все в порядке, вы здоровы. Но он-то реально чувствует, что он умирает просто. Да? Я вот эту вот формулировку, не зря привожу, потому что я слышала эти фразы: доктор, у меня все хорошо, но я умираю. И, как ни странно, да, к нам попадают такие пациенты уже по прошествии достаточно длительного времени. На моей памяти это лет 7-10, то есть упорных головных болей. И антидепрессанты, о чудо, сняли симптоматику за 3 недели. А что, так можно было? Меня спросили. Можно было, да, но здесь как раз есть недоработка некоторых врачей, тех специальностей, у которых пациент был, потому что он об этом услышал, о том, что ему надо к психотерапевту, к психиатру, спустя 5-7 лет. Плюс еще годик на сопротивление. Как я пойду к специалисту такой области, если есть некая стигма, да, здесь. Вы знаете, меня в свое время так впечатлило на лекциях по психиатрии множественное расстройство личности. Тогда, когда я размышляла, есть ли действительно психосоматика, ища для себя какой-то ответ профессиональный. Сейчас Марина, наверное, поправит все, что я расскажу. Есть фильм такой Билли Миллиган, он основан на реальных событиях, когда у человека множественное расстройство личности. Что это значит? Это значит, что в этот момент я тракторист Василий, да, потом происходит смена личности внутри человека, он становится, я не знаю, девочкой Аленой условно. И нам рассказывали, что сейчас уже хорошо замеряют, и даже артериальное давление меняется, и пульс меняется в зависимости от того, какая личность сейчас становится ведущей. И когда я это все услышала, и нам прям доказано, это все показали, как это работает, у меня больше лично не осталось сомнений в том, что действительно наши психические процессы очень сильно связаны с тем, что происходит в теле. Марина, вам слово, чтобы вы как-то, может быть, подправили меня. Тут важно самоощущение человека, да, то есть, допустим, тоже, опять же, не секрет, если у человека какой-то плохой эпизод, в жизни, какое-то серьезное испытание, мы же видим, да, что он будет один. Он будет, например, идти сгорбленный, взгляд у него будет направлен вниз. То есть вся его фигура, да, будет показывать, что он подавлен, ему тяжело и так далее. И этот же человек, допустим, в другой период своей жизни, да, или в другом состоянии духа, он же в спортзале где-то идет по дорожке и побивает какие-то рекорды свои или еще чьи-то. Поэтому, соответственно, конечно, и внешность будет разная. Наверное, это как раз к вопросу о множественной личности, да, что, действительно, это все уместно здесь. То есть в одном теле может проявляться разный набор таких поведенческих реакций, которые будут иметь разные физиологические параметры. Мы про это сейчас говорим. И управляет этим не только ситуация социальная, но и само настроение человека, его актуальное состояние, его какой-то
мысли внутренние. Он вообще хочет быть победителем на этой беговой дорожке, или он хочет быть Незаметным, условно. незаметным в толпе. Конечно. То есть вот о чем мы, да, то есть это не обязательно про расстройство Или личности. нет, да, это именно вот И про то, мы что... про то, что даже наши вот такие колебания внутри здорового функционирования, они действительно оказывают очень заметное и значимое влияние на функционирование тела, да. То есть вот мы в плохом настроении в какой-то длительный период находимся, живем, наше тело так или иначе будет на это реагировать. Вот на чем основаны вот эти феномены психосоматики, да? Откуда вообще сам термин, может быть, пояснить, чтобы вообще зрителям стало понятно? Да, вот здесь хочется в ясность внести. Ну да, здесь получается психос – это психика, и сома – это тело, да, если переводить с латинского языка. И, соответственно, этот термин будет показывать связь, да, души и тела, психики и тела. А вот давайте разберемся. Очень большая путаница в психосоматике. Вообще, что это такое? Потому что, с одной стороны, всякие популярные инфо-цыганские, и не только видео и книги учат нас тому, что если у тебя заболело горло, то что-то вот Не не высказал, досказал. не Заболела не нога, порол. не туда пошел. Да? Ну, то есть вот какая-то абсолютно такая в лоб прямая следственная связь. При этом есть люди, которые, психиатры, которые, например, вообще отрицают это все, да, говоря о том, что есть психосоматическое, я не помню, как оно правильно называется, расстройство, вот что-то такое. Соматизированное. Соматизированное, да. То есть это вообще отдельная история. И где вот эта истина? И совершенно непонятно, что же на самом деле такое психосоматика. Ну, если просто, да, чтобы не загружать как-то там терминологией, то считается, что это неправильное восприятие нервных импульсов тем или иным органом. То есть повышенная избыточная импульсация, допустим, да, у нас тысячи всяких импульсов, миллионы проходят, да, там ежеминутно, ежесекундно в теле. И мы в норме их не замечаем просто. Если человек сталкивается с психосоматическим расстройством, то, естественно, эта импульсация, она будет замечаться организмом, да, тем или иным органом. Ну, допустим, синдром раздраженного кишечника. Тогда такой человек будет бояться выйти на улицу, потому что будет опасаться, что с ним неприятность случится. Спазмы, да, спазмы в животе, позыв в туалет. Да. Угу. Это касается, тоже язвы желудка. Это тоже считается психосоматическое заболевание. Гипертоническая болезнь. Сюда же. Не берем те нозологии по гипертонии, где есть, например, опухоль надпочечников, которая будет продуцировать там избыточные, да. Здесь это, конечно, другое. То есть все-таки гипертония – это прежде всего психосоматическое заболевание. Да, это уже доказанный факт. То есть это избыточная иннервация зоны регуляции давления либо сосудов системно всех. Да, и эмоциональная реакция, да, соответственно, потому что там, где человек более психически устойчивый, скажем, не отреагирует сердечно-сосудистой системой вообще, то человек с подвижной психикой, у него что? Ускорится сердцебиение, да, соответственно, выбросится кортизол, адреналин. И это вызовет спазм сосудов. Важный акцент из моей личной истории про родственников. Получается, что действительно лечение гипертонии не препаратами для снижения давления, а препаратами, повышением стрессоустойчивости, либо препаратами, снижающими уровень стресса, да, транквилизаторами, либо какими-то успокаивающими. Угу. Интересное тоже такое. Астма детская, очень частая история. Вообще аллергический этот компонент же тоже связан с психосоматической. Аллергически считается, что это аутоагрессивные тенденции, да, и сюда относятся, получается, аллергические заболевания и аутоиммунные. Аутоиммунные, да? Это все ревматоидные артриты. Да, волчанки, вот это вот все. Интересно. А вот все-таки, Марин, скажите, вот эта взаимосвязь о том, о чем мы говорили, горло заболело, что-то не высказал, нога заболела, не туда пошел, вот где истина? Опять-таки, да, смотрите, как невысказанные эмоции в любом случае будут иметь отражение здесь. Почему? Потому что хочется сказать, не говоришь. И здесь же тоже мышцы в гортани. Да? Я удерживаю, получается, то, что боюсь высказать, не могу, не хочу. Да, там. И спазм мышц, естественно, будет вызывать какие-то там, да, нарушения иннервации, опять же. Нарушение кровообращения. Нарушение кровообращения, да. И потом какие-то болевые ощущения, да, спазм вот этот дает. Соответственно, он потом закрепляется. Вот механизм такой, да, как рефлекс, вот такая сцепка. То есть
эта эмоция, заболело горло, и дальше цепь замкнулась. Вот. Соответственно, человек будет реагировать, возможно, да, на подобную ситуацию в другой раз вот этими ощущениями. Интересно, насколько быстро формируется вот эта цепь, вот эта рефлекторная? Это какие-то индивидуальные особенности или есть какая-то? Это вообще может произойти в 1 секунду. Так же, как с паническими атаками, допустим. Достаточно одного эпизода, что называется. Достаточно одного эпизода. И потом уже наступает фиксация, и человек начинает на этом зацикливаться. У меня болит здесь. Он идет к лору, лор смотрит, говорит, у вас все хорошо. Но болит же. Ну, действительно, это болит. То есть, когда человек это говорит, он это не придумывает. Но сюда еще присоединяется непонимание со стороны близких часто. Чего у тебя там болит? Сколько можно? Да. У всех болит, а ты... Да, ничего поболит, и пройдет. Ну, в общем, такое тоже бывает. А вот как раз здесь, где грань между ипохондрией, когда человек вот прям, ну болит, пожалуйста, у него там талмуд и уже обследование, у него все болит, ему все уже объясняют, что с ним все нормально. Или у него реально настолько болит. Вот как это понять, когда ты в ипохондрию сваливаешься, а когда ты пытаешься как-то себе качество жизни-то все-таки повысить? Ну, к сожалению, одно из другого вытекает. То есть, когда человек ходит годами по докторам, и все говорят, у вас все хорошо, но ощущения-то никуда не делись, вот, это его сначала успокаивает на какой-то промежуток времени. Вот сходил к врачу, полгода живу спокойно. Проходит какое-то время, опять начинает нарастать беспокойство, потому что ощущения-то есть, и они вполне реальные. Тогда он идет снова к врачу. Ну, вроде, казалось бы, можно теперь пожить еще. Да? Но вот эти промежутки начинают сокращаться, то есть сначала раз в полгода, потом чаще. И вот когда это уже, да, становится прям, ну, пациент говорит, доктор, вот, и выкладывает на стол вот такую вот папку. Я, говорит, у гинеколога был позавчера, и 2 недели назад, и месяц назад был. Ну, тут уже, конечно, да, вот тогда мы будем говорить об ипохондрии. Там может и канцерофобия, да, присоединиться. Что это такое для наших зрителей? Это страх онкологического заболевания. Но, к сожалению, мы вообще имеем сейчас рост, да, вот этих заболеваний онкологических. И это, в общем-то, способствует еще, да, и эти ощущения все неприятные, и статистика, и всякие передачи. Сейчас очень много об этом говорят. Говорят. И вот такая вот, с одной стороны, это полезно в смысле того, что... Самодиагностики, но когда это уже через край, через чур. Мне кажется, важный критерий отличия ипохондрии от вот действительно психосоматического расстройства. Ипохондрики, они склонны преувеличивать симптоматику. То есть это такое сверхценное отношение к... Ну, то есть малейшая царапина, малейший дискомфорт приукрашивается, ему добавляется каких-то красок. То есть действительно может даже не быть тяжелого там, страдания и боли, но человек рассказывает это как невероятное состояние, угрожающее его жизни. А при истинном психосоматическом расстройстве боль так или иначе будет. Она будет присутствовать. И здесь вот эта тонкая грань, конечно, от мастерства врача зависит понять, вообще это ипохондрическая компонента, либо психосоматическая. Вот я в своей практике сталкивалась и с психосоматикой, и с ипохондриками, и я вот четко вижу ипохондриков по чрезмерному описанию. Они очень детально описывают, они прям знают терминологию. Там они сверхценность такая. Сверхценность. Да. Они уже все прочитали, они и на латыни, и посмотрели, какие варианты лечения, и кто, значит, светилы в этой области. То есть вот это ипохондрик. Он эту тему обсосал, извините за грубое слово, со всех сторон. Психосоматик нет. Он просто скажет, слушай, меня мигрень замучила. При этом ипохондрик на самом деле, насколько вот я помню тоже по своей практике, он не будет желать излечиться. Да, у них другая цель, правильный вывод. Да. А вот именно те, у кого психосоматика, они все-таки будут, как мне кажется, хотеть, чтобы это ушло. Но они, по крайней мере, приходят к запросам разобраться, что со мной. Да? Ипохондрик знает, что с ним. Он всех вокруг будет убеждать в том, что с ним все плохо. Вот это тонкая грань. Ну да, но у психосоматики тоже есть, ну, кстати, иногда вторичные выгоды такие. В любом заболевании да, есть вторичные выгоды. Да, поэтому не всегда это выгодно вылечиться. Конечно. Да. Это надо четко понимать, наши уважаемые зрители и слушатели. Это очень сложное принятие. Но вот первый принцип психосоматики меня в свое время тоже на курсе в университете поразила эта фраза преподавателя, который сказал, что человек болеет, значит, ему это выгодно.
Звучит, конечно, так цинично и жестковато, но в этой фразе очень большая доля истины. И когда мы начинаем раскручивать причины, особенно таких хронических, длительных, вялотекущих состояний, мы ищем прежде всего источник вот этой самой личной выгоды. И именно это может стать фактором исцеления, а не какие-то препараты, либо тем более хирургические вмешательства. Есть Да, этот компонент, и работает ой как эффективно. Ну, подходит ли это к тому, с чем человек родился, да? Ну, с чем человек родился, сейчас тоже масса исследований, и про перинатальный период очень много говорят. И сегодня тоже мы обсуждали уже на съемках, что тело помнит все, да, и даже внутриутробный период, и период родов, и даже если мы не обладаем вот этой самой памятью такой биографической о событиях, тело-то помнит. И могут быть те или иные тоже формы личной выгоды даже вот в такие ранние периоды. Просто это может не осознаваться. Мне доводилось читать труды про память предков даже, да, и есть много свидетельств тому, что, ну, конечно, опять-таки, да, это все труднодоказуемо. Вот, труднодоказуемо, но работы психологов с клиентами, где сквозила там травма, да, Великой Отечественной войны, допустим, у клиента, и даже ну, там что-то было вроде того, что у молодого человека болела нога, никто не мог разобраться, причем с детства болела, а его дедушку завалило в шахте, и именно эту половину тела ему придавило камнями. Представляете, насколько сложные механизмы и насколько многослойная, глубинная у нас система хранения информации в психике, да? Это действительно уже доказанные феномены. Ну, по крайней мере, отмечено исторически. Да. Марина, а вот влияет ли на это, ну, на появление, в смысле на появление психосоматики, какого-то заболевания, какая-то, может быть, внутренняя вот такая склонность к внушаемости или еще к чему-то, да, потому что вот вы уже сказали, что кто-то более спокойно к чему-то отнесется, да, у кого-то гормон определенный выработается. Что вот еще сюда можно добавить? Кто в зоне риска, я бы так сформулирую. Да. Кто в зоне риска по психосоматике? Кто туда сваливается быстрее? Да на самом деле может любой. Я видела очень стеничных таких мужчин, прям таких, крепеньких, да, но, ну, тем не менее, да, то есть вот сталкивались с этим явлением. Вот, и были тревожно-мнительные такие женщины, очень хрупкие, нежные тоже, то есть, по-моему, это никого не обходит. То есть нет как таковой зоны риска, что люди вот с таким-то типом темперамента, с таким-то телосложением, я не знаю, с какими-то сценариями семейной жизни или детства, они больше склонны. Со сценариями, пожалуй, да. Ну, то есть какие-то эпизоды неблагополучия, да, может быть... Например? Например, пьющие родственники, родители пьющие. Тогда, когда ребенок постоянно находился в каком-то таком состоянии угрозы, да, ожидания какого-то вот катастрофы, беды неотвратимой. Здесь есть связь. Каким отклонением это приводит? Каким заболеванием может приводить? Я встречала гипертоническую болезнь. Здесь что еще? Язвенную болезнь однозначно. Вот. И аутоиммунные заболевания, потому что, да, ну, ребенок не может родителей, да. И он винит себя. Программа самоуничтожения такая. Да. Угу. Вот эти моменты точно могу отметить. Интересно. Может быть, пройдемся по заболеваниям, поделитесь своими случаями из практики. Какие заболевания, да, вот именно такие психосоматические, как вы с ними, возможно, работали? Вот именно, да, какой исход, что вот точка приложения усилий, как избавиться от такого симптома психосоматического? Был интересный пациент с гипертонической болезнью, ну, якобы, потому что он пришел к врачу с давлением 160/100. И, конечно, сразу получил этот диагноз. Дальше он зафиксировался очень на этих цифрах, то есть он постоянно ходил с тонометром. Какой-то был у него рекорд, когда он измерил давление около 60 раз за день. То есть он фактически не отходил. И здесь как раз вот этот механизм сцепка, как только он берет тонометр... Уже давление поднялось. Да. Он видит эти цифры, выбрасывается кортизол с адреналином, цифры еще больше увеличиваются. И, ну да, и вот замкнутый круг, собственно, получается вот такой вот. Стали разбираться,
Вот, там была какая-то гипотензивная минимальная терапия. Мы еще подключили там противотревожную, такую легкую прям совсем. И давление он стал реже мерить, а когда мерил, там положенные терапевтом 3 раза в день, то есть оно стало там 140, 130, ну, значительно ниже. И когда он начал уже заниматься непосредственно психотерапией, как раз там вскрылась тяжелая детская ситуация, алкоголизм отца, когда он был маленьким, вот так вот там лежал, накрывшись одеялом вечером и ждал, каким папа придет сегодня. То есть симптом вот этого расстройства психосоматического, он лежал в глубоком раннем детстве, В глубоком да? детстве, да. И вам уже у взрослого пациента удалось дойти вот до этой причины. А более того, он потом пошел на стресс-тест, прошел все вот это у хорошего кардиолога, и диагноз сняли, то есть ничего там не было. Сердце было в порядке, то есть при гипертонической болезни мы бы увидели увеличение сердца, там, уплотнение сосудов, у него этого ничего не было. И, в принципе, на цифрах 130/90 он живет до сих пор прекрасно. То есть его маленького, для зрителей хочется сделать такое пояснение, его маленького что-то очень, ну, скажем так, впечатлило, да, вот эта ситуация с отцом. Пугало, да. Далее он жил, и потом появился какой-то триггер, да, что дебютировала вот такая психосоматическая симптоматика. Верно? Да, эмоциональные реакции-то остались те же, которые были в детстве. Выучены. Да. Тут, Это, кстати, знаете, телесная память же, да? Да, тело Да. помнит все, да. Это, знаете, это как есть термин «выученная беспомощность», вот Да. выученное психосоматическое проявление чего-то. Выброс кортизола и спазм сосудов на что там, например, хлопнувшую дверь. У него же во взрослом состоянии произошло вот это Да, акцентирование. после 40 лет уже. После 40, ну, вроде как пора, да, просто вот стало это так проявляться странновато по симптоматике, да. Интересно, что именно в 40 лет мы начинаем прорабатывать детские травмы. Да, ну, возможно, все-таки механизмы компенсаторные в более молодом возрасте, Снижаются. да, срабатывают, а дальше уже где тонко там и рвется. Либо есть мнение, что психика прорабатывает травмы ранних периодов, когда человек находится в ресурсном, безопасном состоянии, когда у психики есть на это возможность. Очень часто, когда говорят, ну так не вовремя, у меня все хорошо, и на тебе. Какие-нибудь болячки случаются, там еще что-нибудь, неприятности. А потому что психика ждет, когда у нас все наладится в других сферах, нам ничего не угрожает. Но вот сейчас мы вот этот старенький сундучок откроем И распакуем. и Ящик Пандоры, да. Да, и вот из него полезло. У кого чего? У кого страхи, у кого панические атаки, у кого гипертонические кризы. Ну и дальше по списку выбирай, что тебе больше подходит. Тоже интересно. Да. Да, что еще, Марина, прям вот хочется по еще случаям из практики. Про женщин что-нибудь расскажите. Какие у женщин часто бывают психосоматические истории? Ну, какие там частые женские истории? Ну, там эндометриоз, миомы. Да. Вот это что это такое? Приведу тоже пример, наверное, такой с коллегой. Вот. У нас работала прекрасная доктор на одной из работ, которая очень долго не могла иметь детей. Так. У нее была очень ответственная должность, то есть там прям начальник такая вся. Ну, все, что бы она ни делала, там много врачей обошла, репродуктологов, все равно Не получалось. ничего не помогало. А возраст уже подходил тоже к 40 ближе. И кто-то ей из докторов как раз подкинул эту идею, что, слушай, возможно, тебе надо пересмотреть вообще, да, свою жизнь, прекратить дежурить каждые 3 суток, там, срываться, лететь на работу и решать все эти проблемы. И в один момент она просто взяла и одним днем ушла. С таким стажем большим. То есть она без работы не мыслила вообще жизни. И забеременела через 3 месяца. А самостоятельно. А до этого там и ЭКО были, и все. В общем, вот такая вот история. Ставили диагноз эндометриоз, оперировали много раз, кисты. И, Ну, в общем, все в по полной букете. программе, да. Хочется сказать совпадение. Я Не прям думаю. сижу, молчу, да, тоже. И оно все-таки это получается избыточная ответственность. Что является вот при этом заболеванием? Вот, Это же глядя тоже на системное. неё, мы, да, все удивлялись, насколько человек такой вот прям ответственный,
Все на себя. Все на себя, да. И вот она еще такая маленькая была, вот как бы, да, есть такое, что чем меньше человек, вот чем хрупче он, тем больше он на себя Берет. берет. Это вот та ситуация как раз. То есть это такая защитная реакция организма на избыточную ответственность, получается, да? Ну и потом эндометриоз же сопровождается гормональным дисбалансом, так же, как и миомы, и все. Поэтому, не Я знаю. так понимаю, да. большой стресс вызывает, да, выброс различных нейромедиаторов, и, наверное, нарушается просто банально даже функционирование. Ну, даже до сих пор такая полноценная нозология болезни эндометриоз же непонятна. И гинекологи не знают ни как ее лечить, ничего с ней делать. Вот как раз это тот самый вариант психосоматического расстройства, когда классическая медицина не дает готовых рецептов. Идите разбираться с психотерапевтом, потому что у таких заболеваний, как правило, корни в психологических искажениях. Ну, сейчас вообще удобно, врачи очень часто говорят, ну, это все от стресса. Ну, это у вас все от стресса. мира По у вас сути, как раз. они правы. Насчет онкологии мы вот с вами не коснулись этой темы, а это очень важно, потому что сейчас развивается направление, это очень активно онкопсихология. Угу. И ни для кого не секрет, что очень часто онкологические заболевания дебютируют именно после мощнейшего стресса какого-то. То есть, ну, точно, да, снижается активность иммунитета, да. защитных клеток, и, соответственно, да, это вот уже давно доказанный факт. Поэтому с ними работают, в том числе и с точки зрения психосоматики тоже. Ну да, восстановление такого жизненного баланса, доверия жизни, потому что там стрессы, как правило, связаны с потерей вот этой опоры на жизнь, с потерей доверия к жизни. Это я про онкопсихологию, я немножко в эту тему погружалась. Там действительно очень много таких факторов, связанных вот с потерей доверия к жизни. Роберт Дилтс, основатель, да, один из основателей НЛП, он вылечил свою маму от рака молочной железы. Ну, как так считается, во всяком случае, да, что-то около третьей стадии у нее, по-моему, была. С помощью изменения убеждений. Это и когнитивно-поведенческая терапия тоже это практикует, не только НЛП. Да, это действительно может стать спасением. Сейчас очень... Дополнительным методом лечения при классической Вот, терапии. вот, да, то Я сейчас вот нам набегут в поправила, комментарии и скажут, вот, вы призываете не лечить. Не-не-не, обязательно выполняем все назначения врачей, и не повредит работа с психологом, с психотерапевтом на тему проработки психосоматических акцентов. Еще есть такой пласт заболеваний, не знаю, или это не заболевание, сейчас Марина тоже меня поправит, неврогенная отрыжка, неврогенная рвота, неврогенный запор, неврогенный, что там, кашель, чего там только не бывает. Вот, Марина, поясните, пожалуйста. Ну, неврогенная рвота, да, считается, что я видела тоже пациентов таких, которые пережили некий очень неприятный эпизод. Это, в одном случае это был эпизод с насилием, и в другом это был очень болезненный развод, и пациентки испытывали постоянно рвотные позывы, то есть как отторжение вот этой вот отвратительной жизни. Ситуации для них, непереносимой. Ну, причем нейролептики справились, то есть здесь достаточно быстро. То есть это препарат для коррекции нейромедиаторов, да, обмена нейромедиаторов. Нейролептики. Поясните, что Да, это? нейролептики, да, препарат для коррекции нейромедиаторов, потому что считается, что дофаминергическая система, это один из нейромедиаторов, как раз отвечает за регуляцию, да. И если мы, соответственно, снижаем уровень этих нейромедиаторов, то симптом тоже проходит. Назначается только по рецепту, только врачами. врачами. Психиатрами, неврологами, да? Да. То есть это серьезное лечение, никаких вариантов самотерапии быть не может. То же самое с отрыжкой, да. Будем вот возвращаться к началу разговора, где мы говорили о том, что это повышенная избыточная импульсация, да, определенного органа. То же самое, желудок будет больше сокращаться, да, выталкивать воздух. Ну, это очень неприятная ситуация, конечно, поэтому требует и медикаментозного лечения, и с психотерапевтом. А вот кашель. Частая история, кстати, у детей бывает такой навязчивый невротический кашель. Это что? Это тоже непроговоренные эмоции, подавленная какая-то фраза или что это? Во-первых, исключаем гельминта первым делом. Да, я знаю.
Потому что Хламидия. аскоридоз, да, очень часто размножение, легких. да, жизненный цикл происходит в легочной ткани. Такой тоже видели. Вот. Возможно, да, то, что я встречала, это запрет на определенные эмоции в семье. Ты что тут ногами топаешь, ты что тут агрессируешь, ты как себя ведешь Рот вообще? закрой, маленький. Рот закрой. Рано еще говорить. Да. Вот вырастешь, потом поговорим. Вот такой вариант. И был вариант просто привлечения внимания разводящихся родителей. Я думаю, там я никого сейчас не удивлю сильно, да. Вот, когда ребенок пытался эти отношения склеить, чтобы родители остались вместе и бесконечно болел простудными заболеваниями. Вот, кстати, часто болеющие дети, тоже один из моих вопросов, это же тоже на самом деле такой психосоматический симптом семейной системы, да? Ну, часто они болеют при адаптации к детскому саду, здесь не только там детский сад может быть виноват, потому что, конечно, для ребенка смена там семейной, уютной обстановки, его первый опыт такой социализации, сильный стресс, и его психика сопротивляется тому, чтобы жить. Вот он не хочет принимать эти правила игры как бы на уровне психики, начинает болеть, чтобы в этом детском саду не находиться. Да? А бывает, что часто болеющие дети действительно являются тем фактором, который выгодный, например, маме. Мама не хочет там выходить на работу, не хочет там, не знаю, брать на себя какую-то дополнительную ответственность. Ну, слушай, ну куда я пойду? Он у меня болеет там каждую неделю. Какая работа, да? И вот эти вот такие скрытые мотивы, они очень часто становятся теми самыми ведущими, которые на годы затягивают семью вот в эти бесконечные заболевания. Это очень трудно заметить со стороны. Вот что с этим делать? Ваши какие-то советы из практики? Я вообще видела, пациенты были такие, которые всегда говорили, я же болею всю жизнь, я давно болею. И то есть здесь это уже, как получается, вот прям гордость какая-то. Да. Это моя ценность, моя индивидуальность моя очень часто индивидуальность. становится. Я такой вот. Прям сверхценность, вот эта болезнь, и вот он ее несет сквозь всю свою жизнь. И, конечно, мне кажется, наверное, вам, как психологам, это, наверное, тут сложности с терапией какие-то будут, потому что вот здесь как раз очень невыгодно выздоравливать. Да, это, знаете, я очень люблю анекдот в эту тему. Слушайте, у вас в жизни такая попа, извиняюсь, происходит. Что-то, может быть, поменять? Да нет, вы что, это несущая конструкция, не надо ее трогать. Поэтому вот... Здесь тоже зачем мне выздоравливать? Я на этом живу, а еще иногда я получаю определенные бонусы от жизни. Выгодно же быть там немножко ущербным, здесь недееспособным, и спрос меньше, и там вообще как-то и ответственности меньше. Это очень сложно действительно в практике случай, потому что здесь только через осознанность клиента можно работать, а клиенту невыгодно осознавать эту проблему. И действительно, вероятность исцеления такая очень... Даже, может быть, он, если и осознает... сделать вот этот шаг, что отказаться от такого наработанного, от рабочей схемы, которая приносит выгоду, ой, как непросто. Потом мы же не знаем, на что мы предлагаем поменять. Да. Там же еще непонятно, как будет. Вот такие игры разума, наши уважаемые зрители и слушатели, происходят в нашей жизни незаметно и очень эффективно. Поэтому, если вам действительно надоело болеть какой-то болезнью, задумайтесь так над самим собой. А зачем мне эта история в жизни? Прям задайте себе этот вопрос. Может быть, вы сможете достаточно быстро исцелиться, и даже без лекарств. Вот прям так вот я вам немножечко добавлю огня и рекламы в психосоматическую историю. Если мы действительно осознаем, берем на себя ответственность и принимаем решения за перемены, исцеление может наступить очень быстро. Я даже из личной истории могу рассказать. Потом. Да можете. Да? У меня... Коротенько только. Но мне уже тут тоже показывают, строжится. У меня все детство была такая очень хроническая, тяжелая форма кожной аллергии. Нейродермит, наверное, назывался. Чем меня только не лечили. Все светила Москвы, мази, даже к колдунам и магам возили заговаривать. То есть родители бились вообще всеми способами. Я чесалась, вся, везде. И, все прошло само, как только я вышла замуж. Я поменяла семейную систему. Потом, учась на психфаке, мне сказали, что вообще кожная проблема – это симптом нарушения личных границ прежде всего. Да?
И уже пройдя личную терапию, проработав там семейный сценарий, ой, как много я нашла подтверждения того, что в моем детстве мои границы действительно нарушали. Как только я вышла из системы, где границы нарушают, и моей психике стало безопасно, за неделю. И, как видите, я не чешусь и не покрываюсь волдырями, и я ем практически все. Там я не ела очень многие вещи, вообще жила в таком очень интересном режиме пищевого поведения. Да? Это вот моя личная история. Это было... Я не знала еще тогда ни про психосоматику, ни про что. Я просто, как говорят, переросла. Ну, типа, замуж вышла, там, многие говорят, на регулярную сексуальную жизнь сваливают, смахивают. Не в этом дело. В том, что ушел раздражающий фактор. Подытоживая, очень хочется, Марина, вот знаете, еще раз то, о чем мы говорили, ну как-то вот тезисно собрать, что вот по таким признакам мы понимаем, что это заболевание не связанное, вот не вызванное нашим проявлением психосоматическим, да, а вот это только психосоматика. Вот прям как-то так жирненько, коротко. Да, вот. Ну, основное надо помнить, что если есть какие-то симптомы, которые ни один врач не может сказать, что это такое, говорит вам, что вы здоровы, идите, не симулируйте здесь и так далее. Или вы уже все обследовались с ног до головы, все хорошо, но симптом не проходит, то стоит задуматься тогда, да. Возможно, вы видите какую-то связь этого симптома с каким-то событием. Когда он появился, для себя полезно будет поанализировать. Как он менялся в течение всего этого времени? Мне становится хуже или это все на каком-то одном уровне? Меняется ли этот симптом? Ага, то тут болело, теперь сюда мигрировало, теперь опять вот там где-то, непонятно, да? Болит везде и нигде. Болит Кстати, везде. вот это ведь очень часто клиенты говорят, что вот болит все тело. Я болю вся. Болит все тело, Да. да. Вот ушиб всей бабушки, знаете, как говорят. Вот, соответственно, это уже повод тогда, насторожиться и посетить врача-психотерапевта, который работает с психосоматикой, который может и медикаментозно подкорректировать состояние, и погрузиться вместе с пациентом вглубь его вот этих симптомов, поисследовать, откуда они пришли и что они несут. Потому что они всегда что-то несут. Какую-то информацию. Информацию, либо выгоду, либо какое-то ограничение. Это крик психики через тело. Обрати на меня внимание, мне плохо. Угу. Вот интересный, важный акцент. Это сообщение психики о каком-то состоянии. Да? Такое прям важное сообщение, которое мы игнорируем иногда годами. Угу. Есть ли какие-то в завершении рекомендации общие, может быть, для наших зрителей относительно психосоматики? Есть вообще рекомендация по психогигиене. Вот. Да, потому что мы почему-то ходим к разным докторам, к стоматологу ходим, к гинекологу ходим, к хирургу ходим, но не доходим до психиатра. Хотя в плане скринингового обследования пройти короткие тесты у психиатра, посмотреть, что вообще происходит в этой сфере. Да? Когнитивные функции проверить, память. Да я же нормальный. Это они там ненормальные, Кто вам сказал, Ксения Михайловна, что вы нормальная? А я и не сомневаюсь, что я ненормальная. Это клиенты, да, обычно. Это полезно просто, да, и если что-то вдруг врач там обнаружит, выявит, будет возможность быстрее с этим разобраться и купировать это. Да? Это касается любой патологии нашей, да, психиатрической, не только психосоматики. Это вообще культура жизни. Вот действительно, мы очень много внимания уделяем зубам. Да, потому что они дорого стоят. Денег, слушайте, можно и психиатра найти задорого. Это хотя правда. На самом деле это не самые дорогие врачи и очень квалифицированные. Современная психиатрия, современная фармакология позволяет массой разных щадящих способов очень элегантно корректировать наше состояние, поддерживать. Да. И в завершение, фраза «в здоровом теле здоровый дух». Это правда. Одно тянет под себя другое. То есть о здоровье тела, режим, питание, спорт. Соблюдение режима труда и отдыха. Вот. Да, все, чему нас учили наши замечательные родители и предыдущие поколения, действительно работает. И в здоровом теле здоровый дух. Да. Физическая активность. Разумная физическая активность без какого-то фанатизма. Да. Ну что, дорогие друзья, мы будем прощаться. Есть ли что-то у кого-то из вас, дорогие коллеги, что очень хочется сказать или
уже все сказали и завершаемся. Мне только хочется пожелать нам всем здоровья психического, физического, когнитивного, ментального, сексуального, да, всякого. Давайте будем здоровы и относиться к своей жизни с уважением, вниманием, а к себе с любовью. И я присоединяюсь к этим пожеланиям с удовольствием. Да, и я. Для вас работали опять психологи Елена Карлова, Ильина, Ксения Белобородова и психиатр Марина Попенкова. До встречи. До встречи, До друзья. встречи. Спасибо.